В сентябре у нас за 38, за 38 неделю у нас начался подъем заболеваемости. Кстати, подъем начался сезонный. 19,8 у нас уровень заболеваемости, который передборок у нас не превышает. Передборок у нас 40 ,7. По городу у нас за одну неделю заболевало 103 человека 18, до 18 лет, 75 это Наибольшее количество заболевших это дети у нас от года до 4, 22 человека, 21%, от 5 до 9 лет это 20%, и 10-14 лет это 25%. То есть организованных детей у нас заболевало всего 18% за неделю. И школьников 45%. Это те, которые обратились за медицинской помощью. ну если брать сентябрь прошлого года, то заболеваемость. В 37-38 неделька начала повышаться так и есть, В принципе, особо ограничения в этом году не уделяются. заболеваемости в сентябре у нас практически каждый год. Если брать заболеваемость в целом за 8 месяцев текущего года и сравнить с прошлым годом, то она несколько уменьшилась всего на 3%. Но дело в том, что у нас показатели... В этом году пишет о заболевании. Так, и единственное, что еще хочется сказать, что в этом году противоэпидемический сезон у нас против гриппа не проводили.